Мир стал слишком быстрым. Вам не кажется? Мы постоянно куда-то бежим, проверяем уведомления и живем в бетонных коробках. Но где-то глубоко внутри каждого из нас живет маленький хоббит, который просто хочет сидеть на крыльце каменного дома, смотреть на горы и курить трубку. Ну или хотя бы пить вкусный чай в полной тишине. Вы думали, что Толкин выдумал Средиземье с нуля? На самом деле, в 19 лет он путешествовал по Швейцарии. И именно эти ландшафты стали прообразом его мира. Сегодня я приглашаю вас в путешествие по швейцарскому Ширу. Мы найдем 5 скрытых деревень, где время — это не линейка, а круг, где люди до сих пор топят печи дровами, а вместо ходков машин слышны только водопады. Доставайте свои дорожные посохи. Мы отправляемся в путь. Номер 5. Грименс. Хранители ледяного вина. Наша первая остановка — Кантон-Вале, деревня Грименс. Когда вы впервые входите на эти узкие улочки, кажется, что вы попали в пожар. В хорошем смысле. Фасады шале здесь настолько темные, почти угольные, что на их фоне алые герани горят как настоящий огонь. Почему дерево такое черное? Это не краска. Это результат 500-летнего загара под жестким альпийским солнцем. Смола внутри лиственницы закипает и консервирует дерево на века. Интересный факт. Грименс знаменит своим ледниковым вином Винду Glacier. Его хранят в огромных лиственных бочках, которые никогда не опустошаются полностью. Молодое вино просто доливают к старому. Говорят, в некоторых бочках есть капли вина, которому больше 100 лет. Представляете? Вы пьете историю. Номер 4. Салио. Забытый рай художников. Перенесемся в кантон Граубюнден, почти на границу с Италией. Деревня Салио. Итальянцы, живущие неподалеку, называют ее Саглио. Это звучит как вздох облегчения. Знаменитый художник Джованни Сегантини провел здесь свои лучшие годы, называя это место порогом рая. И я его понимаю. Салио стоит на террасе, под которой расстилается глубокая долина Прегалия, а над ней возвышаются острые, как зубы дракона, гранитные пики. Здесь растут самые старые каштановые леса в Европе. Осенью вся деревня пахнет печеными каштанами. Это запах уюта, который невозможно забыть. Прогуляйтесь по лабиринтам каменных стен, где между домами натянуты веревки с бельем, а в воздухе висит аромат розмарина. Здесь нет ни одного сетевого магазина, ни одного билборда, только вы и горы. Номер 3. Мюррен и Грименвальд. Жизнь в раю. Теперь мы отправляемся в Бернские Альпы. Вы наверняка видели кадры из Лаутенбруннена, долины 72 водопадов. Но большинство туристов совершает ошибку. Они остаются внизу. Мы же поднимемся выше. Туда, куда не ведут автомобильные дороги. Мюррен — это деревня-призрак,
для современного шума. Единственный способ попасть сюда – канатная дорога или горный поезд. Здесь запрещены двигатели внутреннего сгорания. Тишина в Мюррене имеет свой вес. Ее можно почувствовать кожей. Если пройти чуть дальше по тропе, вы попадете в Гиммельвальд. Это крошечное поселение, которое когда-то хотели превратить в горнолыжный курорт. Но местные жители отвоевали право оставаться простой фермерской деревней. И слава богу. Здесь вы найдете Ханнести Шоп, крошечные лавки без продавцов. Вы берете сыр или мед, а деньги оставляете в коробочке. Доверие – это и есть истинная валюта Средиземья. Все на доверие, так как стоят камеры. Яйца, салат, соус. Номер 2. Аппенцель. Там, где сказки оживают. Аппенцель – это сердце швейцарских традиций. Если в предыдущих деревнях мы искали суровую красоту, то здесь мы ищем праздник. Дома здесь расписаны вручную цветами, гербами и сценками из сельской жизни. Это выглядит как пряничный городок, который вот-вот оживет. Люди здесь настоящие хоббиты. Они обожают свои холмы, свою независимость и свой секретный сыр. Рецепт Аппенцеллер Чиз держится в строжайшем секрете. В него входит рассол из 42 видов трав и цветов. Атмосферный момент. Если вам повезет, вы услышите йодель. Но это не тот йодель, который показывает в комедиях. Это глубокое горловое пение без слов, которое отражается от холмов и заставляет мурашки бегать по спине. В Аппенцеле понимаешь, сказка это не то, что было давно, а то, что происходит прямо сейчас, если ты умеешь слушать. Номер 1. Фаролио. Каменное сердце долины Бавона. И наконец, место, которое заставило меня забыть, какой сейчас год. Фаролио, кантон Тичино, долина Бавона. Представьте, узкое ущелье, огромные валуны размером с дом и крошечные хижины, построенные из того же камня. В этой долине нет электричества. Жители отказались от него сознательно, чтобы сохранить дух предков. Они живут здесь только летом, перегоняя скот, как и сотни лет назад. Главный герой здесь – водопад. Он падает с огромной высоты прямо за домами, создавая постоянный туман и радуги. Когда стоишь на древнем каменном мосту Фаролио, кажется, что сейчас из-за угла выйдет Гендальф и спросит дорогу. Это честная, самая суровая и самая прекрасная деревня, которую я видел в жизни. Здесь не нужно играть роль. Здесь ты просто часть природы. Швейцария – это не про роскошь отелей, это про роскошь тишины, про чистоту воды в ручье и про то, что иногда нужно просто остановиться. Надеюсь, это путешествие вдохновило вас на поиски своего шира. Какое из этих мест вы бы выбрали для своего личного побега? Пишите в комментариях. И увидимся в следующем приключении. Берегите в себе хоббита.